На момент прибытия подразделений наблюдалось открытое горение на втором этаже и кровле дома по всей площади. Из-за сильного ветра огонь быстро распространился по сухим деревянным конструкциям. Существовала угроза распространения пожара на соседние жилые дома. Пожарные обошли каждую из квартир и эвакуировали 5 человек, 4 взрослых и 1 ребенка. Один из жильцов, мужчина, не смог самостоятельно покинуть горящий дом, огнеборцы вынесли его на себе. Площадь пожара составила 480 метров квадратных. На тушение было подано 6 стволов КУРС-8, спасен 1 человек. Также было проложено к месту пожара 2 магистральных линии. В итоге человеческих жертв удалось избежать. К ликвидации пожара привлекалось 35 человек личного состава и 9 единиц техники. Отмечу, что дом на улице Матросова в настоящее время расселяется. Из 16 квартир 12 на момент пожара оставались жилые. В доме проживало 19 человек, в том числе 4 ребенка. Сейчас они находятся у родственников и знакомых. А дознаватели МЧС России устанавливают причину пожара.